Да, ну, здорово, типа. ну, здорово, здоров, а коль не шутите. Здорово. Отопление когда дадут? У нас есть. А, а что мне не, не дали? Не а, не дали? а вы откуда? С Астрахани. У Астрахани нет тепла? У меня лично не тепло. В Белгороде а есть. Я все, в Белгород переезжаю. Да переезжать, наверное, не стоит спешить. У нас просто... Нефтеперерабатывающие заводы горят, и вообще тепло в городе от этого. А, У нас а отопление уличное, <laughs> э, массовое, так сказать. По батареях холодно. <laughs> а вы где работаете? В военкомате. В военкомате? Ну, я это уже прошел, где не светит. А ну еще в раз покажи, как Почему не светят? О, Газманов, ёпта, смотри. Я не ёпта, я Олег. Газманов, серьезно? Олег. Газманов. Олег. Олег Газ... Здорово. Олег. Моя мастер, я как он не матя. Ни хрена. А где твой конь? Мой конь, в мыслях. Железного коня. А ты... Ты домой не пошел? Концерт закончился, я в гримерке остался со своими этими импресарио. И немножко давай А вы откуда? Россия. Да я понимаю, откуда? Сочи. В смысле, самовольное оставление части? Да. Мне не нравится. Коня твоего сказали искать. Пошли самовольно. Не любите, значит, родину, да? Он похож на ФСБшника. Вот сидит в кабинете, вылавливает таких дезертиров, как мы. А давно пошли в самоволку? Ну как, вот 37 километров от Мариуполя. Ну, бы я сюда, через Азовское море. Вот тут Да, смотрю, контузия, ручки дрожат. Была контузия, да? Это то не важно. А чего ж так? Что с Родиной это не так? Почему не хотите защищать родину? А кто не хочет защищать Родину? Ну ты же сам сказал самовольное оставление части. Я предположил, ты согласился. И, это, это это ты сказал. Ну вы же а сказали, сказали в Сочи, спрашивали. я и спрашиваю самовольное оставление города. части. Города. Вы говорите города. да. Да ладно, пацаны, да, уже признались, что? уже признались. Давайте уже на чистоту выкладывайте все. Какую часть оставили? По какой причине? Кто командир? Все равно же зафиксируем все, идентифицируем, как, как требуется. Давай. Ну, говорите. Давайте на чистоту выкладывайте, на чистоту уже. Так сказать, будем писать чисто сердечное признание. Когда, при каких обстоятельствах продались врагу, каким образом связываетесь, каким образом деньги получаете, в каком количестве, какие сведения уже передали. Давайте, ребята, давайте. Давайте, 37 тысяч рублей ежемесячный оклад э, за работу на российском предприятии. Не ценит Получаем. тебя, не ценит тебя, враг не ценит. А что ж так недооценивает Вообще. твои труды? Я жду. Что а ж, ж не так недооценивает враг твои труды? А что ж ты так дешево продался-то? Настолько родину не любишь? Кто не любит Родину? Ну не я же, ты же не любишь Родину. Ты же за 37 тысяч рублей в месяц Родину продал. Нет, я работаю в месяц за 38 тысяч. Правильно. И родину я продал. Правильно. Ты, ты ты, ж, я спросил, ты сколько враг платит. Ты сказал 38 тысяч в месяц. Ты сказал. Ты? ты сказал ты обманов. Я тебя обманул. Я же ФСБшник, я должен обманывать врагов. Война это путь обмана, как ну, говорит Суньзы. Ведь война ебать, это же война это путь обмана, как говорит великий деятель китайской э, войны Суньзы. Так ты подожди, ты Фсбшник или китайский? Глазучик. Нет, я просто изучал китайские Я просто изучал китайскую литературу. Это величайший труд по стратегии. Его в наших военных училищах изучаю. Какой же я ФСБшник? Зачем ты меня? Зачем ты меня Оскорбляешь, какой я ФСБшник? Нет. Нет. Похоже на патолога, да. Патологоанатом. Хороший Да, молодец. Совершенно верно. Клиентов я, здесь я, ищу. Я... Ищу здесь клиентов. Куда? Хотите На там, он, Хотите он. ко мне в клиенты записаться? Нет, конечно. А, а что платят? Опять вы за деньги. А родственникам выплатят. Парту в вашу честь назовут. Жигули может дадут. Не, нужен памятник какой-нибудь. А Без памятник дома, себе памятник. воздвиг, не рукотворный, сам, это сам. Так и говорится в стихах. Значит, я памятник, мол, себе воздвиг не рукотворный. К нему, значит, не зарастет народная тропа, понимаешь? Воздвигся выше он, главою непокорной Александрийского столпа. А ну-ка скажи мне, братец, а ну-ка скажи мне, братец, вот Петропавловская крепость, она в честь кого названа? числа апостолов Петра и Павла. А что ж в честь двоих? Ну, видать город небольшой был, поэтому двоих туда поместили. Петропавловская крепость обалдеть. Город небольшой, это какой город небольшой? Ну, когда его только основали, он то был небольшой. Да, там, -то, -то там где маленький. большой город, там по одному, О, да. А тут сразу двоих, раз город небольшой. Ну, логично, логично. Тут ничего не скажешь. Я думал, это какой-то Петропавел один. Оказывается, двое. Оказалось, двое. Петр и Павел, да. А, а Санкт-Петербург в честь кого назван? Ну, наверное, дядю Петю. А почему Санкт? Ну, потому что святом. святым его сделали. Кого? Петю. Какого Петю, Петю сделали святым? Ну, петушка. Петю Петушка. Это Петрова. кого? Это того, который, которого наш президент больше всех любит, ты Петушком называешь. Который форточку открыл в Европу. Че окно там. А, Петр Алексеевич. Он самый. Порошенко. Великий. Поймал на словах. Он точно ФСБ работает. Работаете на врага явно, мальчики, да? Думаете, значит, в честь украинского президента город назвали, да? Санкт-Петербург? Ну, сами же сказали, Петра Алексеевича. Не, вообще-то он там Петр Александрович, по-моему. Кто? Петр Первый. Александрович? То есть, как президента Украины отчество вы знаете, а как царя России, матушки, отчество не знаете, значит. Ну, а точно, пацаны, колемся, точно прокол на проколе. Да, как папу звали Петра Первого? А нет. Как звали папу Петра Первого? Рюрикович его звали, да. Рюрикович. Понял. Алексей Михайлович его звали. Алексей Михайлович. Алексей Михайлович его звали. Соответственно, Петра Первого как звали? А, Алексеевич, Алексей. да, Петр Алексеевич, да. Как Порошенко, блядь, да, я его все не Значит, император России Петр Алексеевич, Порошенко по-вашему, да? Поговорим. Угу, угу. Понимаем, понимаем. А кто такой Пушкин? Какой? Ну вот, э, помнишь стихотворение э, "У лукоморья дуб зеленый"? золотая цепь на дубе том. Да. И днем, и ночью. Маечку отодвиньте, есть цепь золотая, маечку отодвиньте. Кот ученый. Кот ученые все ходят по цепи кругом. Дальше давай. Пойдет на право заводят, да. на э, левосказку говорит, там чудеса, там леший бродит, а дальше русалка. русалка на ветвях висит. Висит, висит, садисты. Вот садисты, да, а? То значит, по-вашему, когда, значит, вот эти вот заграничные да, укробандеровцы кричат «Москаляку на гиляку», так это преступление. А как Пушкин русалку повесил на ту же самую гиляку, да. так это нормально, это значит классика. Петр Алексеевич у них, значит, президент России, император. Русалку на гиляку, значит, да? Дожились, не дожились, вы... мальчики, дожились. Дожились. Да, парни, ну, да, вот так вот и продаем, значит, Россиюшку. По Конечно, частям, значит, да? Русалок, значит, по ветвям, по хилякам, да. Понял, взял кредит в Сбербанке. Оказывается, Сбербанк-то не российский. <звук> я, поэтому, я поэтому вообще кредит перестал платить. А чей? Бельгийский, оказывается. Вон оно как. Вон оно как. А зачем мне в Бельгии там платить проценты? А Лермонтов араб, о, Лермонтов, э шотландец, а Пушкин араб Петра Великого. Араб Петра Великого. А, а, -а, -а. Сталин вообще грузин Ну а -а -а. да, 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 продали Матушку Россию, продали. А не зря же Лермонтов писал, помнишь? Бородино, помнишь? Я... Да, сегодня только жгли. Значит, а вы? Вместе с Кутузовым, да. Значит, это вы, пацаны, да? А не зря Шлерматов сказал, скажи-ка, дядя, говорит, ведь не даром Москва, спаленная пожаром. Сколько денег взяли вот это вот не даром? Французу все отдали мы. Да понятно, понятно. Сначала деньги взяли с французов. Он же так и говорит, скажи-ка, дядя, ведь не даром Москва, спаленная фра пожаром, французы французу отдана. Зачем за французу отдали Москву еще и за бабки? За предатели, за бабки. а? Ну а реально же бабки. предатели, у меня просто злости не хватает, понимаешь? Короче, предатели кругом и рядом, везде. Да, мальчики, кажется, с вами не сваришь. Как же с вами не сваришь. Императором назначили украинского президента. Москву продали. Да. Ну что ж, прощайте. До встречи в суде. В самом, так сказать, гуманном суде в мире. Да здравствует Сочинский суд. Самый гуманный суд в мире. До встречи.